можно управлять. И как запустить бортовой компьютер и работать с этими программами. Отлично. давайте. Человек это точка, которая соединяет пространство между небом и землей здесь и сейчас. И я в, свой, в себе объединяю свое прошлое, свое будущее, сжимаю это все в своих крепких руках и это все вкладываю в свое сердце. И из этого места я определяю, куда мне двигаться. Вот буква Ж в своем расположении имеет форму. Господь с нами, Бог, разговаривает с нами методом э, жизненных ситуаций. И только мы жизненных ситуаций выбираем, по какому пути идти. Правильно это будет или нет? Истинный он или не истинный? Как это определить? Ну, с помощью волновых резонаторов, но информацию, если человек видит, он это видит. А если он не видит, как это может знать? Так вот, с помощью этих приборов может человек сам протестировать, по правильному пути идет или нет, по истинному пути. Если он уходит от своего пути жизненного, его наказывается болезни Но истинный это будет или нет? Как это узнать? То человек может это сам протестировать и себя может узнать. Это дается инструмент о познании себя внутреннего мира с помощью всех тех родовых программ. При его простоте внешне, в общем-то, палочка, ну, <говорит> это элемент развития радиоэстезии. Был маятник, была рамка, но его чувствительность и возможность работы более совершенны. <говорит> Поэтому работа очень интересная, <говорит> но это, в общем-то, древнее знание которые владели наши предки очень давно. Это как раз по теме... По да, как раз традиционная медицина, ну как, народная медицина, которой владели предки. Потому что, допустим, диастеральная хиропрактика. Ведь не, можно, не нужно идти на компьютер, можно просто придавить на определенное место, если желчь выделяется и болит, желчный пузырь. Желчь плохо выделяется, соответственно застой, застой желчи вызывает камни. Мы лечим камни, на самом деле что нужно что придавить и выдавить желчь, и запустить новую. Это настолько просто, но это, об этом мало кто знает. Но есть методики, но, да, но это мы и обучаем, рассказываем, как с этим работать. Не компьютерами изучать, а прощупай себя, приложи руку к себе, почувствуй свое тело, научись с ним разговаривать. И тогда ты исцелишься, но не исцелишься, хотя будешь на пути здоровья. Да. А исцеление из цели, значит, должна быть цель. Это из цели, исцеление, да? да Поэтому да, если сейчас у нас больница как слово, больница, низ перед болью. А раньше были лечебницы. Сейчас врачи, а раньше были лекари казалось, что в слове уже заложена информация. Поэтому, если мы приходим в больницу, мы боль получаем. Если приходим в лечебницу, мы получаем, что лечение. Это может быть изменить слово, изменить название, изменить действие. А это заложено в информации. И Информация – это внедрение формы. форм, Какую нам дают картинку, такую мы внедряем. Соответственно, ложное представление. А это искажение. Все, отлично. Да, я, я, я. Да, я я, я, я я да. да. да сейчас показываешь это волновой резонирующий прибор с помощью него можно э, заниматься методами исследований можно задавать его чувствительность и с помощью него можно тестировать практически любую ситуацию но можно задавать вопросы которые должны быть в законе и в гармонии жизни вот, и соответственно получать ответы он очень чувствительный и может э, реагировать практически на любые изменения вашего организма а самым лучшим прибором и лучшим датчиком является мозг человека, организм человека. Но только нужно научиться работать с ним, управлять им, его, его слышать. А мы не всегда слышим. Поэтому мы даем инструменты, даем возможность на семинарах научиться этим пользоваться. Чтобы... И человек может по жизни получить способы защиты и контроля.